Вам надо найти все самим. Первое, ищем сосиски. Нет, нельзя. Сегодня у нас хот-доги. У вас же конфеты есть дома, помните? Да. Ну все. Давайте, сосиски. Ищите сосиски. Да. Ищите, давайте. А ты смотришь, Ну, тут нет сосисок, тут же одни чипсы какие-то. Это не сок, это коктейль из клюквы, кренбери. Так, смотри, я предлагаю вам взять... Это очень большая, мы столько не выпьем, наверное. Нам нужен литровый сок. Это 2 литра, нам надо поменьше. Надо булочки купить для хот-дога. это будет маленькая Где же они? Вот, по-моему, подходящие. Ага. Подходит? Давайте Да, еще подходит. поищем какие-то. Эти мы запомнили здесь, да? А вот тут есть еще какие-то? Это для хот-догов? Похоже тоже. Да, похоже это все. Ну что, берем тогда те? Что тут у нас есть? Сосиски взяли? Какие? Венские? Я не знаю. Зачем ж ты их бросаешь? Да, European Wieners. Венские сосисочки. Так, теперь надо взять кетчуп. Я лучок хочу себе. Ты будешь Маиса лучок? Мы уже греем водичку для нашей сосисочной вечеринки. Вот, а дети там разобрались, как включать камин. У вас здесь тепленько? А ну, Маиса, изобрази. Ух ты, класс. Так, давай, включай, пусть работает. Так же уютно? А, тут я не знаю. Там прям греет тебя тогда? Как собачки. Нужно мне теперь. Мы уже собрались утром и сейчас относим все вещи в машину, потому что мы здесь сегодня ночевать не будем. А после этого идем сразу на гору кататься. Да? Подождите меня в коридоре, я сейчас одену второй ботинок и выхожу к вам. Что вы здесь нашли? Ух ты, какая вкуснятина. Мариска, ну что, хорошо? Вкусненько? Зойка, дашь попробовать? Спасибо. Смотри, какая рыбка здесь плавает. Это ее домик. Видишь? Да, она живет в таком шлеме. Приятного аппетита. Мася, вкуснятина? Зинь. Do you need anything from the car, or do you want us to just put this? Yes, we need just snowboards. And it's in the car? Yeah. Okay, perfect. Ладно. А вы хотите попить? Вы выпили лимонада еще хотите? Вы не можете его напиться такой вкуснятиной? Сейчас наша машина должна подъехать, пойдем. А, вот она. О, давай прямо здесь спустимся сейчас. Раз, два, 4, 5. Сейчас мы поменяем. Давай. Что, разливается? Ой, Маиса, смотри, все полетело. А наша машина уезжает. Куда она поехала? Все? Помашите ей пока-пока. Вот так вот. Отдали машину, забрали сноуборды. Можем ехать? Берите. Ну, ее просто здесь паркуют где-то, где можно запарковать. У них нету своего паркинга, где мы можем поставить. Это называется валет паркинг. Все, берем сноубордики, пошли покупать билет мне. Я вам билеты не буду покупать. Почему? Потому что вы катаетесь бесплатно. Детки до 7 лет катаются бесплатно в Вислере. Пошли. А у меня 4. Видишь, ты? Все можно бесплатно. Что, погнали сюда тогда? Чтобы он не упал вот это. А, ты вот так вот делаешь для этого? Что тебе? Мысечка, ты разлила себе на лицо Лимонад. лимонад. Как можно пить? Она, О, боже! она когда бежала просто по лестнице, он у нее брызжал.
Как фонтанчик. У нас было 2 стакана лимонада. Вы выдали по 2 каждая. Ого, там очередь. А нет, там очереди нет. Отлично. Все, мы уже залезли в кабинку. Я забыл это снять. Вот. Что мы еще сделали только что? После того, как мы вышли из отеля, мы купили билеты. Это мой сноуборд зацепил на табличку. Когда он слишком сильно... Как-то он слишком сильно здесь торчит, видишь? Не выпадет, нет? Вот, и мы еще починили сноуборд мой, да? Оу, поехали! Мы когда-то ездили в такой кабине. Да, мы уже катались здесь, конечно. Смотри, у нас даже есть форточки. Можем дышать свежим воздухом. И здесь форточка, а тут вообще открыто. Если хотите, мы можем поехать сюда еще на следующих выходных, но уже тогда с мамой получится у нас. Хотите? С мамой не получится. Получится. Не, ну кататься она не будет, скорее всего, да. А вот, ей нельзя будет кататься. А мы сюда еще пригласим друзей наших. Настю, Сережу, Мэтью и Мэтью и Эдди. Да? Кому вы передаете привет? Нет. Кому? Большому Эдди и маленькому Матвейчику? Да. Да. Вы их обнимите, когда они приедут? Да. Мы до сюда будем спускаться. Да, наверное, до сюда. Мы в прошлый раз сюда спускались, да? Там было больше снега. Так уже снега мало везде. Слушай. Уже настоящий снег. Угу. Вот мы уже приехали. На самом деле, знаете, что можно было сделать? Я что-то не сообразил. Нет, мы же Надо было нам забрать машину и поставить ее здесь, на этой парковке. Ну ладно, мы зато... Мы не приехали, мы едем выше. Я знаю. Я сюда к нам подсаживаются еще люди. Сейчас двери откроются, люди еще зайдут. Страшно? Нет? Видишь, сюда подъезжают очень много таких кабиночек. Мы когда будем спускаться вниз, мы приедем сюда на сноубордах. И здесь сядем, но поедем вниз. Вам подходит такое? У нас последнее приготовление, и уже можно будет ехать. Перчи одевайте. Боитесь ручки отморозить? А я не буду перчи одевать, посмотрим, как будет, нормально или нет. Я думаю, вполне. Снег. А, так он теплый. Снеговый ты готов? Зойка, Мариска, ну снег... Нет, не надо. Но снег тоже бывает разной температуры. Он может быть температурой 0 градусов, а может быть температурой минус 10. Сейчас он минус 10. 0. Пусть снег на сноуборд. Давай. Игра проиграна.